Михалыч, разрешите поздравить вас с 9 мая. Праздником Победы. Пусть не коснутся вас ни зло, ни беды. Живите, радость в сердце не тая. Улыбкой удивитесь добротой. Не оскудеет, не, не пусть душа любовью. И пусть судьба надежную рукою оберегает сон ваш и покой. Так. Mm -hmm. Большое спасибо. Расстроили вас, да? <связь> ну, <связь> давайте вздохнем. Это, это все, девочки и мальчики, это все очень приятно. Я очень благодарен вам, что вы помните о таких, как я, ну и других людях. Мне очень приятно ну, с вами встретиться. Я, надо сказать, что вот когда я встречаюсь со своими бывшими учениками, они уже, конечно, более взрослые люди. Меня часто тоже наведывают. Ученики ко мне приходят со школы, вчера были. Вот. Мне очень приятно. И я сам молодею. Понимаете, общение это для человека очень и очень хорошо. Тем более и внимание говорят так. Народная пословица говорит о том, что не так долг подарок, как долго внимание. Так или нет? Вот я, я внимание в жизни очень и очень ценю. Сам проявляю к людям внимание. Ну и ко мне тоже взаимно. Спасибо. Вы, конечно, извините, я немножко расстроился. Расстроился. Но это, это, это знаете, ничего. это приятное. Это слезы, как-то говорится, на глазах с радостью. Вот и приятно. Ну, я вам должен, что меня вчера приглашали в наш бывший военный колледж, бывший. Вот. Встретили нас хорошо. Правда, самое печальное, что было, что нас было всего четыре человека. Четыре человека. Вот. Но я когда-то помню, помню, еще училище было. Мы тоже собирались на 9 мая. Ну, 9 мая, девочки и мальчики, это, это великий, великий праздник. Для, для, не только для меня, а для, и для вас, и для всего нашего народа. Тогда было больше 100 человек. Больше 100 человек участников боевых действий. А сейчас вот это мы встретились. Только 4, да? только 4 человека печально. Очень, очень печально. Вот. Ну что ж, жизнь есть жизнь. Говорят так, что Бог дал и Бог взял. Вот. Конечно, очень печально, но я, я хотел бы, я хотел бы, очень хотел бы, чтобы вы, у вас будущее все впереди, чтобы вы этот этот день, памятный день, чтобы я его всегда помнил. Понимаете? Потому что это, эта война, которая была, это страшная война была. Против Советского Союза воевала почти вся Западная Европа. Почти вся Западная Европа. Вот. Преимущество живой силы и техники со стороны противника было в три, в два, три, на некоторых участках и в четыре раза больше. В живой силе и технике. Нам очень тяжело было, очень тяжело. Но мы стали на ноги. Патриотизм был нашего народа неописуем. Не описуем. Вот. Ну, я, я вот просто вам приведу такой просто пример. Да, мы в 1941 году терпели поражение, отступали и так далее и тому подобное. Но наши вот солдаты, наши офицеры достойно защищали каждую пять земли. Ну вот, например, я просто вам приведу пару примеров таких. Вот Дания, вы, наверное, знаете, в Западной Европе Дания, она против немцев сопротивлялась одни сутки. Одни сутки только, то есть 24 часа. А Брестская крепость, это у Беларуси, Брестская крепость, она оборонялась 30 дней. Представляете? Ну, сопоставьте Данию с этой Брестской крепостью. Теперь, если мы возьмем, возьмем Голландию такую, они сопротивлялись до да, 5 дней уже, пять дней сопротивлялись. А город Севастополь, город Севастополь сопротивлялся 250 дней, 1 год. Вот. Норвегия воевала с немцами два месяца. А Ленинград, город Ленинград, или сейчас он Санкт-Петербург, два с половиной года в окружении, в окружении. И они же так и не вошли. И они туда так и не вошли. И не вошли. Но правда, ленинградцы от города, только от города, девочки, подумайте, он же был полностью блокирован от города, холода, болезней умерло 600 тысяч человек. Представляете? 600 тысяч человек. Запомните и знайте, сейчас фальсифицируют это все. Неправду говорят, но я живая история. Понимаете, я живая. Вот история. Я начал воевать 22 числа, 40 июня месяца 41 года. Я все вот это вот видел. Все вот это знаю. И враг был перед нами, немцы. Они были очень жестокие, коварные. Вот. Они вот э, оккупировали Васильку уже 31 июня, июля, я прошу извинения, mm -hmm. июля. Они уже были в Ну, считайте, что. Они зашли в Украину, будем считать, 22 июня 1941 года. Их, так сказать, изгнали из Украины 28 октября 1944 года. Ну, посчитайте, там три года, и, в общем, месяца я же сейчас. Они нанесли только Украине громадные ущерб, громадный ущерб. Конечно, понимаете, то, что я говорил, это одно услышать, но увидеть своими глазами, это совсем другое. Они нанесли ущерб на 285 миллиардов рублей. Это громадные деньги. Все было разрушено, все. Население Украины сократилось на 13,6 миллионов человек. На 13,6 миллионов. вдумайтесь. А население Украины в 1941 году было где-то порядка 41 миллион. Вот посчитайте. Вот они для уничтожения людей. Ну, это не только в Белоруссии, в Польше они уничтожали поляку, белорусов, ну и другие народы они построили для этой цели 1100 лагерей смерти. 1100 лагерей смерти. И было в этих лагерях смерти, только в лагерях смерти, было уничтожено 18 миллионов человек. Это я говорю истинную правду. Это история, это статистика, понимаете? Это тут без всякой фальши. И мне, конечно, хотелось бы, чтобы вы никогда не знали вот этой войны. Даже слова такого, чтобы не было, чтобы было Но о том, о прошлом, вот этой мясорубке, вот этой страшной войне вы должны помнить. Если мы забудем вот эту вот войну, которая была, то опять может возродиться эта война.